Значит, смотрите, храп имеет несколько причин. Первое – это, да, банальный избыточный вес, потому что это сдавление дыхательных путей, они становятся уже и быстрее суживаются и спадаются. Часто это проблемы с недолеченными миндалинами в детстве или аденоидами. И большие миндалины, вообще, если раньше всем миндалины удаляли, то сейчас такая, знаете, историческая вина лоров. Давайте никому не будем удалять, давайте будем лечить. Когда-нибудь они уменьшатся. У кого-то уменьшаются, а у кого-то нет. И это спровоцирует храп потом во взрослом состоянии. Что происходит? Постоянно заложен нос и открыт рот. То есть такой ребенок должен дышать ртом. И мышцы тянут нижнюю челюсть вниз и кзади. Она так и растет вниз и кзади. И челюсть как будто недоразвита, кажется. Да, маленькая смещенная назад нижняя челюсть, так называемая микроретрогнатия. А если все структуры смещены кзади, то и дыхательные пути становятся уже. И когда, так сказать, вот у человека видно, что резко так скошена назад нижняя челюсть, то, возможно, да, этот человек тоже будет храпеть. Это проблемы с функцией щитовидной железы бывают. То есть это бывает, то есть гипотиреоз, снижение функции щитовидной железы, постоянные респираторные какие-то процессы на уровне верхних дыхательных путей, гаймориты, фронтиты, потому что воспаление, отек и тоже храп бывает. То есть нужно смотреть. Но второе, что еще важно определять, степень тяжести состояния. Потому что если мы говорим про тяжелую степень апноэ сна, это не только ухудшает качество жизни. У человека развивается сонливость, усталость, разбитость. Это увеличивает смертность. Внезапная смерть во сне, инфаркты, инсульты, нарушение ритма сердца, прогрессирующее ожирение, проблемы с потенцией, головные боли, учащенное мочеиспускание. То есть много проблем, которые может вызывать синдром обструктивного апноэ сна.